Здесь я начала, как вам говорила, зигзагом по краскам, а потом внутри окна я тоже очень мелким зигзагом прошлась несколькими нитками, ну так, чтобы игра была. И потом немножечко вокруг тоже зигзагом разными нитками, потом уже прямым ходом по этому зигзагу вот так вот. И вот здесь вот так, вот здесь вот так, вот здесь вот так. То есть здесь смесь, и внизу тоже и зигзаг, и прямая. Здесь смесь двух видов стежки. Получилась очень плотная стежка. Ну, вот такая богатая получилась фактура в результате. Стежку стола. Вот смотрите, сейчас поближе покажу. Вот здесь она прямая, перпендикулярная, очень мелкая. Тремя разными нитками я как бы перемешивала вот эти слои. По сырому краю я их не пришивала, чтобы не было грубого рубчика. И добилась плотного прилегания за счет вот такой очень-очень плотной прямой стежки. А вот эту часть, теневую условно, я простегала свободным зигзагом, а не прямой. В общем, тоже пыталась следовать краскам на ткани, ее рисунку, их переходом этих красок. И рисунок здесь, текстура совершенно другая, да? Она погрубее, такая более экспрессивная. А здесь такая совершенно аккуратистская. Делаю выкройку разрезанного яблока. Сердцевинку уже сделала, сейчас кожуру. Ну, еще и перемешала, так, чтобы, как на настоящих яблоках, были полоски. И немножко добавила красненького на это, чтобы перекликалось. Провышивала все листики белым. Действительно, можно подобраться совсем вот куда-то в тоненькие прожилочки, и с нитками это смотрится нежнее, чем с красками. Причем шла местами, даже в основном, вот таким, как бы сказать, диагональным, что ли, зигзагом. Сейчас я на бумажке покажу, что я называю этим словом. Это нечто среднее между вертикальным и горизонтальным зигзагом, когда нам не надо очень сильно вышить что-то яркое, и в то же время нам надо потолще, чем дает горизонтальный зигзаг. Сейчас я покажу на бумажке. Вот у нас горизонтальный зигзаг, да, вот такой вот он, когда нужна достаточно тонкая линия, или просто простегать что-то вот таким вот образом. Вот у нас вертикальный зигзаг, когда возвращаться, когда нам надо плотно застегать какой-то участок картины. А горизонтальный, то есть я иду вот тем же ходом, но немножко в бок, в кость, как бы вот так вот.
Вот такая интересная линия получается. Вот очень хорошо вот эти прожилочки туда вот заходите именно таким ходом. Вот на яблоке я вот здесь, сейчас я смотрю, видно вам, да? Вот так вот я сначала здесь шла вертикальным зигзагом, а заходя сюда, сменяла постепенно ход на горизонтальный. И вот так вот выводила сюда эти линии, чтобы они лучше перемешивались. Они уже становились более тонкие и хорошо между собой перемешивались. Ну вот так. После выравнивания краев выяснилось, но это естественно, это всегда бывает, что квилт чуть-чуть меньше. Ну, если мы не делаем заранее уж очень большого запаса. Буквально на полсантиметрика меньше, чем требуемый размер. Мне нужно 40 на 40. Поэтому я надставляю по краям тоненькие полосочки из вот этой вот ткани, которую я вам уже показывала. Всю сплошь запринтованной, которая мне жутко нравится. И еще выяснилось, она тем хороша, что вот такие вот окантовочки с ее помощью делать. Берешь любой кусочек, любой отрезаешь, кладешь в любом положении, и все будет хорошо. Ну, я имею в виду хорошо в работах именно вот такого полуабстрактного стиля, декоративного. Вот, так что сейчас я пришью вот эти полоски. Дальше, возможно, немножечко будет кружев. Вот таких. И все. Под конец пришила вот такой декоративный сетчатый тюль. Где потоньше, где потолще. Потому что, ну, как бы такая сетчатая тема кружевная, она присутствует в картине, в узорах принтов,